соседней Башкирии тоже, похоже, эпидемия. Только она поразила не тела, а души некоторых наших сограждан и добрых соседей. И поводом для этой эпидемии послужила предстоящая перепись населения. Я, честно говоря, не знаю, почему в соседней республике решили настолько политизировать и обострить этот вопрос. И насколько это государственная политика. Но творится уже что-то невероятное. Вот давайте посмотрим несколько фрагментов интервью с неким начальником Центра социокультурного анализа Института стратегических исследований Юлдаша Юсупова, которая вышла не где-нибудь, а в эфире башкирского филиала ВГТРК «Вести-24». Давайте для начала послушаем вопрос корреспондента о значении переписи для Башкортостана. Эта перепись как-то будет все равно как-то важна для государства, и в частности для Башкирии. Потому что я вот слышала исследование тоже одного из ученых, который говорил, что может получиться так, что численность башкир увеличится во время этой переписи, потому что по переписи судей 2010 года, например, традиционно уменьшается количество русских, потому что у них большая смертность, а у башкир большая рождаемость. И вот насколько действительно это правда и действительно... Честно говоря, я не поверил своим ушам. Но давайте еще раз послушаем. Эта перепись как-то будет все равно как-то важна для государства, и в частности для Башкирии. Потому что я вот слышала исследование тоже одного из ученых, который говорил, что может получиться так, что численность башкир увеличится во время этой переписи, потому что по переписи судей 2010 года, например, традиционно уменьшается количество русских. Нет, все правильно. Русские в Башкортостане вымирают с 2010 года. И у башкир по результатам этой переписи есть возможность ввиду демографической активности занять более доминирующее положение в республике. И интонация у участников такая оптимистическая. Юсупов так и говорит, если с демографической точки рассматривать, определенная логика в этом может быть. Уму непостижимо. Говорят словно не о людях, а о популяции кузнечиков. Не наши кузнечики вымирают, наших становится больше. У нас есть шанс занять большую поляну. Знаете, что самое страшное? Они это делают сознательно. Я не понимаю даже, как можно в такой плоскости обсуждать проблему вымирания русского народа. Ученый, на мой взгляд, должен был подправить корреспондента, по меньшей мере, за некорректную постановку вопроса и сказать, что это проблема, и будут приняты серьезные государственные меры против вымирания народа. Да нет же. Они намекают, все нормально, зато башкир становится больше. Типа, а что такого? Против статистики не попрешь. Но это еще не все. Господин Юсупов на всю страну заявил, что в 20-е годы, реализуя ленинский декрет о ликвидации неграмотности, советская власть использовала учителей для татаризации башкир. Люди живут в традиционном укладе, традиционная деревня. Да, они, вот кроме Сахи, наверное, там крестьяне ничего не видели. И вдруг приходит советская власть, а советской власти что приходит? Советская школа. В советскую школу приходит учитель. И вот учитель начинает, вот такой глава, как демиург, он начинает говорить о том, что здесь какие народы живут, на каком языке здесь все говорят. И говорят и так далее. Да. И вот пришел учитель в деревню, и, собственно, он уже определяет, если мы говорим о культурной принадлежности, он определяет уже культурное лицо. Я вам приведу два таких очень ярких примера. И они касаются как раз-таки 20-х годов. Например, современный север Башкортостана, Таташлинский, Аскинский и Карайыдельский районы. По этнографии, по генофонду, по происхождению, это все, это однозначно вот северо-востоком, северо-восточными башкирами, они один монолит. Но туда приходят татарские учителя, и все, они входят уже в группу северо-западных башкир, уже двойная идентичность и так далее. Это произошло в 20-е годы. Вы знаете, честно говоря, даже вступать в полемику с этим горе-ученым оскорбительно. Но учителя-татары советской Башкирии, которые помогали ликвидировать неграмотность в трудные 20-е годы, чем они заслужили такое отношение? Они что, демиурги каких-то врагов, оккупантов, главной целью которых было не учить темных людей, а лишать башкирский народ идентичности? А как сегодня должны чувствовать себя современные учителя Башкортостана? Что, учителя-татары портят чистоту башкирской нации? Следовательно, назревает вопрос, от них надо избавляться? Очень хочется верить, что не это имел в виду господин Юсупов. Надеюсь, на такую подлость и низость он не способен.
Но сидящие в этой студии на государственном канале «Россия-24» делают вид, что не понимают, какую пропасть они пытаются создать между дружественными, близкими по языку и культуре башкирским и татарским народами. В какую бездну взаимных упреков и оскорблений они толкают нас в этой непростой языковой ситуации, в которой мы находимся.